Подходят все способы, Мгм. но хотелось бы ребенку не оказывать болезненного Да. воздействия, особенно если это маленький Мгм. ребенок. Если ему поставить семена на ладошку, естественно, он может потянуть их в рот, да, что может быть опасно. Поэтому мы используем стопу. Точно так же подушечка у основания большого пальца стопы. Берем живые семена, очень хорошо на ночь эти семена Мгм. ребеночку заклеиваем пластырем, можно горчишник, можно также прогреть моксой. Обязательно массажные движения, массаж стоп и кистей очень полезен, даже если нет никакого Мгм. заболевания. И прогревание моксой, если нет температуры, для того, чтобы добавить организму ресурс. Организм, безусловно, старается справиться и без нас. В этом, собственно, и заключается его функция. Но если мы ему поможем с помощью такого уникального метода, которого, собственно, создала природа, он справится быстрее гораздо.